Всем привет! Меня зовут Илья. В этом видео я хочу поговорить с вами, почему свистят слуховые аппараты и о том, как это можно исправить. Вы когда-нибудь замечали, что слуховые аппараты иногда посвистывают, издают такой противный тонкий звук, как этот? Практически каждый пользователь слуховых аппаратов рано или поздно сталкивается с тем, что его аппарат посвистывает. У кого-то это происходит во время надевания аппарата, а у кого-то аппарат свистит практически всегда. И такие пользователи задаются вопросом, почему их аппарат свистит, что идет не так и как это исправить. Сами по себе слуховые аппараты не свистят. Свист, о котором я сейчас говорю, называется акустической обратной связью. Этот эффект широко распространен во всех звукоусиливающих акустических устройствах. Неважно, является ли это огромными колонками на концерте или просто маленьким слуховым аппаратом. Вы, скорее всего, замечали, что если артист неудачно положит микрофон или слишком близко подойдет к динамику, то из него донесется громкий такой пронзающий гул или свист. Это и есть та самая акустическая обратная связь. Давайте разберемся, откуда она появляется в слуховых аппаратах. Любой слуховой аппарат – это звукоусиливающее устройство, которое в своей принципиальной схеме имеет микрофон, один или два, усилитель и динамик. Микрофоны аппарата улавливают окружающие звуки, усилитель их усиливает, а динамик воспроизводит их в слуховой проход. Соответственно, когда звуковая волна идет по звуковому проходу, часть ее отражается от барабанной перепонки и движется в обратном направлении из уха. Дальше. Если вкладыш стоит неплотно или во вкладыше имеется большое вентильное отверстие, не соответствующее усилению аппарата, звук выходит наружу из уха и заново улавливается микрофоном. Этот процесс зацикливается, получается петля обратной связи. В конечном счете это приводит к свисту. Причем, чем выше усиление у слухового аппарата, тем выше риск возникновения обратной связи. Сейчас я вам продемонстрирую обратную связь. Для демонстрации я буду использовать усилитель звука на базе смартфона и мою музыкальную колонку, которая будет подключена к смартфону. Включаем ее к разъему, включаем приложение, включаем колонку и начинаем создавать обратную связь. То есть, когда я подношу микрофон близко к динамику, то появляется этот свист. Ап, ап. Причем, чем больше мы делаем усиление, тем больше обратная связь. Все, надоело. Абсолютно аналогичным способом и появляется свист в слуховых аппаратах. Из-за того, что микрофоны аппарата находятся совсем рядом с тем местом, из которого утекают звуки из уха, он их с легкостью улавливает и заново аппарат их усиливает. Так вот и появляется эта обратная связь. Обратная связь в слуховых аппаратах кроет в себе несколько отрицательных моментов. И среди них свист будет просто заглушать звук, который человек должен был слышать. Из-за этого будет страдать разборчивость речи и слышимость звуков. Этот свист будет вызывать дискомфорт как для вас, так и для окружающих вас людей. Если аппарат у вас свистит, то разговор по телефону будет практически невозможным, потому что поднесение руки с телефонной трубкой к уху только усугубит появление обратной связи, потому что утекающий звук будет отражаться от телефона и только еще сильнее попадать в микрофон аппарата. Появление обратной связи в современных слуховых аппаратах активирует алгоритм подавления этого свиста, что приведет либо к снижению усиления, либо к появлению артефактов и, в конечном счете, к снижению разборчивости речи и ускоренному потреблению батарейки. Перейдем к самой важной части видео, а как же все-таки избавиться от этого свиста. Первая и основная причина возникновения обратной связи – это вкладыши, которые не соответствуют форме или геометрии слухового прохода. Идеальный вкладыш не должен пропускать звук как в статике, так и в динамике. То есть, когда вы молчите или когда вы разговариваете, или жуете. Вторая причина
Это вентиляционное отверстие во вкладышах неправильной конфигурации или размера. В зависимости от типа и степени снижения слуха подбирается форма и размер вентильного отверстия. Они могут быть простой круглой формы или в форме овала, а может быть и в форме рупора, который расширяется вовнутрь уха. С одной стороны, через вентиляционное отверстие поступает естественный звук в слуховой проход. С другой стороны, через это же отверстие отраженные звуки от барабанной перепонки утекают наружу из уха. Поэтому размеру и форме вентильного отверстия нужно уделять большое внимание во время моделирования вкладыша или корпуса аппарата. Помимо того, что правильное вентильное отверстие избавит вас от свиста, это также даст вам еще и натуральное звучание. А неправильный вент даст вам ощущение глухого звука, как из бочки. Еще одной причиной может послужить избыточное усиление. Пожалуйста, попросите своего специалиста проверить, а не настроен ли ваш аппарат с избыточным усилением. В современных слуховых аппаратах технологии шагнули далеко вперед в борьбе с обратной связью. Аппараты старых моделей просто не в состоянии эффективно бороться с обратной связью. Система должна точно определить частоту, на которой возникает риск возникновения обратной связи, и в случае появления свиста использовать все доступные инструменты для того, чтобы с одной стороны подавить свист, а с другой стороны сохранить слышимость звуков, не исказив их. Компания Aticon за последние 6 лет очень далеко шагнула, в том числе и в области систем подавления обратной связи. Аппараты предыдущих поколений и те, которые сейчас, их просто нельзя сравнивать. Для демонстрации я сейчас буду использовать аппарат Aticon Chile, это супермощный аппарат предыдущего поколения, и аппарат Aticon Dynamo, в котором используется продвинутая система подавления обратной связи. Я просто включу аппараты, положу их на стол и посмотрим, что они смогут предложить нам в борьбе со свистом. Начнем сначала с ветерана, с аппарата Aticon Chile. На внимание стоит 3-й уровень громкости. Включаем. Ждем, пока проиграет мелодия. Очень мощная обратная связь. В такой ситуации никогда не бывает, потому что аппарат все-таки носится на ухе с вкладышем. Здесь аппарат просто не находится на большом усилении в руке. И как вы видите, от свиста вообще никуда не деться. Аппарат просто свистит постоянно. Перейдем к современному аппарату Aticon Dynamo. Тоже положение регулятора громкости, циферка 3. Аппарат включается. Издал первичный свист. Система его обнаружила. И, как вы видите, аппарат молчит. Аппарат, конечно, начинает чуть-чуть посвистывать, когда я беру его в ладонь. Но видно то, что система пытается подавить этот звук. И она с этим справляется. Аппарат рассчитанный на очень большую потерю слуха. Система в нем действительно хорошо проработана. Так что современные аппараты Aticon действительно намного лучше справляется со свистом, чем предыдущие модели. Так что, если вам вкладыш уже переделывали не один раз, а аппарат все продолжает свистеть, задумайтесь о приобретении новой модели. Вот вам еще 2 совета, которые вы можете использовать для борьбы со свистом. Первый совет – это использование 2 слуховых аппаратов. Как бы это ни странно звучало, но использование 2 аппаратов действительно снижает обратную связь. И в чем же тут волшебство? Почему свист уменьшается при использовании 2 аппаратов? Все дело в том, что когда аппарат настраивается на 2 уха, то усиление в таком аппарате чуть-чуть ниже, чем при использовании только одного аппарата. Меньше усиления, меньше риск возникновения обратной связи. И второй факт. Серная пробка. Если у вас имеется серная пробка или большое отложение серы в ухе, то звуковая волна отражается более эффективно от нее, чем от барабанной перепонки, так как серная пробка находится обычно ближе. Так что если вы попробовали все советы и все способы, они вам не помогают, возможно, просто у вас грязные уши. Чаще обращайтесь к специалисту для того, чтобы он проверял состояние вашего уха.
так как чистить уши самостоятельно, как я уже рассказывал в одном из своих видео, нежелательно. Теперь вы больше знаете, почему свистят слуховые аппараты и о том, как избавиться от этого свиста. А если у вас есть свой опыт, как вы избавились от обратной связи, пожалуйста, напишите его в комментариях, будет очень интересно с этим ознакомиться. Всем спасибо за внимание, пока, до новых встреч!